Давным-давно жили на Руси мудрые волхвы. Ведали они прошлое и будущее и учили людей по закону жить. А правили Русью три князя, три брата Святославича. Ярополк в Киеве, Олег в Древлянских землях, а Владимир в Новгороде. Жили братья в мире и согласии. До той поры, пока ученик одного из волхвов черные дела не замыслил. А было это так. Тайну огня, земли, воды, зверей и человека я тебе открыл. Только не возгордись, жертвы зря не приноси. Зло и добро разными дорогами ходят. По правде пойдешь, правжей наречешься. По кривде — кривжей. Зачем ты так? Зачем? Я править хочу. Правят князья. А выше князей? Закон всего выше. Учитель, дай мне закон. Не время тебе еще. Ты по земле ходи. По добрым делам на посохе зарубки делай. А я сейчас хочу. Учись. Ты за огнем-то посмотри. Устал я. Я править хочу. Моя власть. Мой закон. Кривжа, отныне имя твое. Мы воевода Кручины не ведаем. Дядь, я с тобой! Я хочу с тобой! Где няньки? Отвернулись, а нашли под ворота! Тащите ее домой! Нельзя тебе, Оленька, поход не девичь это дело! И под замок! Ой, домой идем, Оленька! Там у нас калачи в печи! И молочко парное! Все равно убегу! Живей, новгородцы! За морем добыча ждет! Деда, чего не спешат? Да пока на реке лед не встал. И море варяжское бурное. Не отставай. Ух ты, щегол! Зеваешь! Чуть ли не зашиб. Князь! Князь? Меч какой! Что, хорош? Эй! Кого испугался, малец? Олегша! А то давай с нами, мне храбрые дружинники нужны. Эй! К масленице вернемся. Ну где князь? Отплывать надо. Горластый. Хлебушек вот для дружины надо. Варяга меч кормит. Нечто мы разбойники.
Ха! До первой крови! Ох, надоел. Помолчишь ты? Давай делить. Рано. Сперва коней купим. Мечи новые. Вон, князь нарубился. Зачем нам домой спешить, а? Городов еще столько. По белу снегу я заскучал. Домой пора. То ли ветер шумит, то ли птица надо мною взмахнула крыло. Только перышко в небе кружится над давно опустевшим гнездом. Пройдет печаль, растает горюшка, не плачь, душа, нам не впервой. Лети легко, как птичье перышко, лети домой. Страна Византия. Море. Три дня плыть. Воды видимо, невидимо. Деда, а какая она? А чудная, красивая. Палаты все кругом каменные, верхи золотые. Вот бы посмотреть на нее. Нас тогда княгиня Ольга водила, князя нашего бабка. Она там и крещение приняла.
Главный город у них Царьград, а по-ихнему Константинополь. Заждался меня? Стой! Как ты? На, делай, что обещал. Боишься, что нас вместе увидят? Чужие глаза нам ни к чему. Да там всего один старик, кто и был. Деда! Схватить его! Далеко не убежит. Беги, Олеша! Деда! Куда, шустрый заяц? Отдай мальчишку! Я принесу его в жертву. Эй, пленник мой! Кияр, мой сын, пусть берет, что хочет. Золото тебе, а люди мои. Кривжа, я помню уговор. Сначала ворота Киева мне открой. Я свое дело сделал. Горят ваши деревни. А твое дело братьев рассорить. Пиши, пиши. Князю Владимиру от князя Ярополка. Пиши, пиши. Наш брат Олег пал жертвою измены. Предатель, жрец в медвежьей шкуре. Он клеветою погубил Олега, а сам к проклятым печенегам переметнулся, чтобы тебя со мной поссорить и вотчиною нашей завладеть. Забудем прошлые обиды, брат. Ведь только вместе мы Русь от печенегов защитим. Жду в Киеве тебя, Владимир, с дружиной. Князь Ярополк. Теперь Владимир в моих руках. И тебе, Ярополк, все одно не жить. Ах, красота-то какая! Сон мне приснился. А чё снился-то? Девка и коза. О! А вот и девка. Куда ты такая? Ты что ж, не знаешь? Сегодня ж праздник. Масленица. Девка появилась, а где ж коза? Чего? Коза, говорю, хорошо. Дядя она нужна. Ну да, ну да. Подарочек надо бы. Ну, ни девки, ни козы. Вот и масленица по низоку, по низоку, по низоку. И на пять скорбей мою драку.
доходим, эй! Куда ее? Вот жеребцы. Новая жердина была. Эти ворота могут снести. Да, силушки им не занимать. А может их в дружину взять? Ага, лошадей пугать. Ну, что ты ржешь-то? Догнали! Дружина верная и купцы заморские, пейте зелено вино, да запивайте медами сладкими. Слушайте, гости дорогие. Ну что, хороши наши невесты? Ох, хороши, князь. В империи красавиц тоже немало. Не, краше наших девок на всем белом свете не сыщешь. Да, князь, хороши ваши красавицы, но есть у нас одна. Царевна Анна. Сестра императора. С ней никто сравниться не может. Царевна? О, жалейка. А передай-ка царевне подарочек. Понравится, посватаюсь. Будет моей княгиней. Я старуху разлюбил, бабу снежную скопил. А новая зазноба довела до озноба. Я снял мою дуду, я смех упаду. Кто не может сам играть, может дудки отбирать. Будь здоров, грек. Это кто такой? Кривжа, жрец Перунов. Это жрец Перуна, Кривжа. Подходи, садись за стол. Мы рады тебе, жрец. Выпей с нами, повеселись. Отведай угощений княжеских. Не до питья мне. В твоем родном гнезде измена. О чем это ты? О твоем брате, князе Ярополке. Знай свое место. Я с богами совет держу. А ты молод и доверчив. Молчи, старик! Замолчи. Твой брат предатель! Прикуси язык, жрец! На, возьми! Вот мой язык! Успокойся. Что это? Это грамота, посланная Ярополком. Князь! Но не тебе, а врагам твоим. А ну, посмотри, что там. В лесу нашли мертвого гонца. С ним эта грамота была. Гонец от Ярополка к Куре. Что? Да, князь, все правда. Все, как жрец сказал. Ярополк у нас печенегом предал. Печенеги наши деревни жгут. Я не верю тебе. Созывайте вече! Вождь грозных печенегов Куря, Олега земли мы с тобою поделили. Настал черед Владимира. На севере, в богатых землях брата, нас ждут меха и золото, которым нет числа. Как снег сойдет, мы двинем наши силы и вместе овладеем новым градом. Князь Киевский, Ярополк.
Как он мог? Как он решился? С нашими врагами! В союзе с Курей! С убийцей отца! Не верю! Новгородом править захотел! Не бывать там! А Ярополком ли грамота писана? А кем же печать его? И что с того? Что? Ежели подлог? А этого кто звал? Вот что при грамоте то и было. Смотрите, ухо волчье. Метка печенежского хана. Вот чё. Придется поверить, князь. Но он брат мне. Чего здесь думать? Заговор! Новгородцы с тобой! Богатый город Киев. И варяжская дружина с тобой! Первыми в Киеве будем! Как скажешь, так и будет. Решено. Как сойдет лед, иду на Киев. Паршивый раб! Куда ты смотришь? Остановись! Но он только и думает о том, как бы убежать. Откуда он? Русич. Я покупаю его. Ну как же, господин, я не... Этот раб не продается. Он слуга моего хозяина. Что я скажу хозяину? Скажу, что убежал. Анастасий, отплываем! Сейчас иду. Не бойся меня, пойдем. Нас печенеги пожгли. Я один остался. А где ты живешь? В Византии. Тебе у нас понравится. Я хочу, чтобы дух твой окреп. И ты забыл о всех страданиях, что пережил. Дедунь, так ты живой? А чего мне? А куда же мы плывем? Как куда? В Царьград. Константинополь! Царьград. Царьград. И вправду золотой. Рассказывай, что видел на Руси. Печенеги угрожают нашим границам, а русских князей рассорили. Этот мальчик – свидетель заговора. Нам нужна сильная Русь. Она – щит от печенегов. Значит, этот Владимир умен, молод и горяч. Их смуты опасны для империи. Молод и горяч. Но говорят, там очень холодно. Царевна, русский князь передал подарок. Открой.
Что это? Моя госпожа, это их музыкальный инструмент. И это княжеский дар царевне? Что он этим хотел сказать? Иногда музыка говорит больше, чем слова. Олегша, сыграй. Князей надо помирить. Отправляйся на Русь. Ну, не бойся, продолжай. Передай Владимиру, по сердцу мне его подарок. Причаливай, князя Владимира здесь будем ждать. Видишь, Мишка тебя встречает. Крылья приплыли! Глянь, что это? Клюква заморская! Ох, крупно! Угощайтесь! Это тебе. И тебе. Это виноград. Подходите все. Дрянь заморская. А это что? А ну! Надо мной зубоскалите, чужаков привечаете. Это перец. Жжется. Смотри, как бы всех вас не сжег огонь перунов. Анастасий, я боюсь его. Он меня узнал. Не бойся, Олегша. Князь тебя в обиду не даст. Скоро сам ему все расскажешь. Греческие корабли. Там купцы. А где купцы, там и золото. Печенеги! Возьми Евангелие. Оно спасет тебя. В огне не сгоришь и в воде не утонешь. Пахнет. Тут где-то деревня была. А не слышно их? Что дым, что туман. Переждать надо! Смотри на огонь смотри! Не зевай! Иди, баба! К берегу веди! Приставай! Ах, снова мне девка снилась. Че, опять с козой? Не, с ведрами. А. Братья, чё? Вы дядю не видели? Кого? Туда и пошел. Туда и пошел. Ой, кто это? В камышах нашел. В лодочке спал. Ты не замерз? Оленька, ты пойди да накорми его. Не бойся, пойдем. Я не боюсь. Но в дружине первое дело кашу есть. А как ты говоришь, он называется? Константинополь. Ты, знаешь, давай его от дел не отвлекай. А мы в Киев плывем. Он близко. Большой город. И я плыву. Сама на ладью пробралась. Тятя не брал меня. Хорошо. О, не говори.
Тятя? А почему? А, не знаю. А что это такое? Чужой он. Отдай его мне. Неправда это. Наш он. Русич. Одежда на нем чужая. Поганая. Чё одежда? Ты вон тоже ряженый. Ну, да. Так ведь греки его привезли. А, значит, лазучик. Точно, лазучик. Да пустое это. Вон за тем лесом деревенька была. Греки ее и сожгли. Греки? Врешь, Кривша. Принесем его в жертву. Что? Не будет этого. Не тебе со мной тягаться, Добрыня. Да я тебя... Остынь, Добрыня. Я сам решу. Ты куда, воевода? У тебя уже есть советчик. Не трожь мальчишку. Не до него сейчас. Битва впереди. Воля твоя, князь. Эй, Олегша, вот ты чего не спишь-то? А? Мне князю сказать. Может, мне скажешь? М? Привяжите мальчишку в лесу. Князь так приказал. Ну, ежели князь приказал, тогда... Ой! И за что его? А про перец слыхал? Перец? Ну да, трава такая заморская. Неужто в кашу? Да. О, вот ее. В Киеве стены крепкие. Возьмем ли? Не сомневайся, князь. Возьмем. И всех порешим. Ну зачем же всех? Хватит и одного. Два брата у меня было. А, вот ты где! Испугался? Вставайся, подлый печенец! А! Олег, ты проиграл! Проси пощады! Так нечестно, Владимир! Теперь я буду великим князем! А! Не бывать тому, безродный. Ярополк, сколько раз говорила, негоже вам спорить да важничать. Вы же братья, Святославичи, одного гнезда, одного отца. Хм, все равно, не брат ты мне. Не брат ты мне больше. Не брат ты мне больше. Ворота сами откроются. Не откроет нам Ярополк. Не веришь мне, князь? Богам поверишь! Олегша! Нет, чё-то не пойму я. Чего на мальчонку такая злоба? Ой, хоть поесть успел. Думаешь, крепко мы его привязали? Не, с твоих порток поясок совсем худой был. Кто худой-то? Ты на себе посмотри. О, ничего. Завтра каш принесем. У меня полкотла припрят. Оленька! Олегша! Нашла! Нашла! Веревку развяжи! Потерпи немного! Давай, быстрее, развязывай! Сейчас, сейчас! Скорее, он рядом! Что получается? Ну еще немного! Давай! Сейчас развяжу! Все! Беги! Я без тебя не пойду! Беги отсюда! Thank you.
заблудился, Крипша? Хочешь? Медовая. Будешь? Жив еще. Так умереть-то сегодня рано. А когда-нибудь и надо. Сам-то как? Твоих деньков не хватит. Ну, бывало, и коза волк съедала. Ой! Хочешь? Ты, небось, все богам служишь. Да уж не людям. Ты как вдарил! Перуного огня не боишься, дед? Так это сила бога нам подмога. А идола Перуна поставил? Ась, идола? Да, за бревно надо держаться, чтоб в воде не искупаться. В воде, али в болоте? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, на сколько месте стоишь? Ты на травушку перейди. Разыкает и горюшека. Хотён! Нет! Здесь это... Тятя сидит. Тятя! А чего это ты тут? Да вот сижу, на вас гляжу. Здорово, сынки. Здорово. А мы вот... Ух, в разбойнички, что ли, подались? Не, мы у князя. Сейчас мы тебе поможем. Ой, Блянька, коза. Так это ж наша. Держи ее. Куда? Домой? Вы же кого угодно напугаете. Не то, что козу. Так это ж наш подарочек тебе, тятя. Так это вы за ней по лесу гонялись-то? Ага. Мы тебе ее с самого Новгорода везем. С Новгорода? Ага. Ой. Каша у нас добрая была. Ну, мы его, тять, накормили. Хорош такой мальчонка. А в чем вина-то его? Да мы не знаем. Так ведь князь приказал. Князь? И что ж, крепко привязали? Кажись, да. Да нет, веревку-то мы забыли. И как же? Мы его да поиском от порток привязали. От порток? И что же? Так в дружину и пришли. Без порток детины за спиной дубины. Ну, нам пора, тетя. Служба! Так как мальчонку-то звали? Да, кажись, Олегша. Олегша? Ну да, Олегша. А старика того? Ну, что к Владимиру приходил. Этого мы не знаем. А ну-ка, гляньте. Похож? На кого? Да на старика, что с князем разговаривал? У него еще палка была.
Палка вроде лапы куриной. Да пошли. Провожу вас, друженечки, на подвиги ратные. Дед, а что девки больше всего любят? Так, понятно. Это я. Яблоки? Не, ягоды. Яблоки? Да ягоды, я тебе говорю. Тихо. С чем идете? Кто вы? Идем с делами правыми. А это Владимир со своей дружиной. Это Владимир. Владимир? Ярополк ждет его. Открывай. Смотри, князь, сила Перуна любые врата отворяет. Не соврал жрец, колдун. Я пойду скажу князю. За мной! Стой, варяг! Я сам. Ярополк! Ярополк! Владимир! Предатель! Почему с мечом пришел, брат? Защищайся! Брат Олега погубил. Вина моя, но не измена! Струсил! Щенок! Всей власти захотел! Киевом править хочешь? Безродный! Не бывать этому! Не виноват я. Не повинен я в смерти Олега. Я не верю тебе, брат, докажи. Другому. Все эти смерти понадобились. Делай свое дело, варяг. На, возьми. Ты этого хотел? Нет, брат. Нет. Остановись! Что ты сделал, варяг? Не затем ли пришли? Поймешь ли, сколько греха? Греха на душу взял. Ярополк. Вы же братья, Святославич. Не повинен я в смерти Олега. Кровь на моих руках. Что я наделал?
Ась? А ты что ж, один здесь живешь? Ну, почему ж один? Вон на сколько. Вон на. Ты чего? Отдай. Скажи, как здесь растет столько всего? Ну, растет, потому что люблю их всех. Ах ты! Поэтому растет. А любовь-то это прежде всего внимание и забота. И пчел любишь тоже? Пчел? Да как же их не любить-то? Но они же могут укусить. Так ведь они просто так не укусят. А слепней комаров тоже любишь? Зачем-нибудь, и они нужны. Ай, не попал. Улетел кровопивец. И зачем они нужны? Да их же птицы едят. Ой, такова их природа. Не бояться меня. Ну, ты же мой гость. Да, гость. А что там у тебя? Книга. Книга? Святая книга. Святая? Там написано про Бога. О, про него. Про Бога единого. Про рода. Ну да, он един, только в разных лицах. Всех нас создал род, и все мы живем при, ну, природе. Здесь написано про Сына Божьего. Про Сына Божьего? Про такого, как мы? Но ведь мы все его дети. Здесь написано про Христа. А кто же это? Он принес благую весть. Какую? Что Бог есть любовь. Тьма ослепила меня. Тьма и ярость. А что, если оговорили Ярополка? Хватит казниться, князь. Сделанного не воротишь. Нужно племена собирать, земли объединять. Верно, Добрыня. Рассылай гонцов. Собирай вождей. Пропустить! Слабарус! Все князья перегрызлись. Вот скоро и золото богатого Киева будет наш. Из Киева хорошие вести, господин. Князь Ярополк убит. Бери. Владимир в Киеве. Пятиун одень. Вместе собирает. Хорошие вести. Эх! Кириар! Власть держится на страхе. Огонь небесный, огонь всемогущий. Моя власть, моя сила. Сей раздор меж племенами. Не быть Владимиру великим князем.
собираются будут, чтобы вместе все. Все русичи? Ну, наконец-то! Всех русичей соберет под свою руку Владимир. Давно пора объединяться. И боги вместе сошлись. На всех идолов хватит. А почему и варяги жертвенного быка ведут? Что у нас? Своих молодцов нет. Сейчас начнет. О, боги! Мы жертву приносим вам, чтоб кровью священный союз скрепить, чтоб не было вражды между нами, чтоб вместе были и в радости, и в горе, ведь братья мы! Огонь Перуну пошел! А наши боги! Нашим огня не дали, обманули! Наших богов победили! Зачем же вместе собирались? Обманул князь! Уходим! И мы уходим! Здесь крик же верховодит! Отвечай людям! Я людям не служу! Наш бог Перун! Не по закону это! Я сам закон. Врешь, Кривжа, и мне, и богам врешь. И мне, и богам врешь. Вот она, власть. Не получишь ее, Кривжа, и колдовство тебе не поможет. Мар-мар-мар-мар, князь, падай в грязь, верчу, кручу, погубить хочу, копытами печенежскими порву, пожгу, от меня не уйдешь, на рога попадешь. Я закон! Я власть, я выше Перуна, я. Говорят, за рекой печенегов видели, а Владимир-то опять на охоте пропадает. Будто ум потерял. А может, околдовал его кто, а? Трудно еще князю, опора ему нужна. Что ж за опора? Яблоки, девки, любят. Не, ягоды. Нет, яблоки. Ягоды. Яблоки. Я тебе говорю. Любовь человека держит. А помните, что греки о царевне Анне говорили? А за ней ведь Византия вся. Женить его надо. Говорят, кто за венком побежит, то жениха встретит. А побежали за венком? Побежали жениха смотреть. Побежали. А где венок? Может, в камышах застрял? Давайте поищем. Ой, девчонки, там кто-то прячется. Олегша, ты? Ага. Так ты... А ты что тут делаешь? Да вот, рыбу ловлю. Это моя река! Моя рыба! А ну не трожь сеть! Ой, он же утонет! Сейчас!
если пойдет. Брат, это неохота. И мне неохота. Я больше рыбалку уважаю. Не туда идем. Киплое место. Укомодись, князь. Надоела мне твоя опека. Отдай. Дышит. Живой. Воды он наглотался. Гляди. Очнулся. Где я? Да уж не у себя дома. Сети жалко. Что я деду скажу? Тебя звать-то как? Гияр. Гияр. Ух ты. Гияр. Смешной. И хвостик у него, как у лошади. Готов. Не готов. А я говорю, готов. Эй, Гияр! Гияр, отзовись! Ой! Крушечки! Беги, я их задержу. Эй, колпак на ножках! Я здесь! Поливайте его! Хвала богам! Ты жив, мой господин! Печенеги! О, видал? Живой! Нашу рыбу портить! Ты печенег без лошади видал? Все увидишь. Готов? А после трех это сколько? А я только до трех могу. Ах, притомился я. Нет, это готов. Сгорело, не поспели. Князю надо сказать. А князь-то где? Это же князь! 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 Сюда. Ты откуда здесь, Олегша? Я там рыбу, вдруг печенеги, ну я и бежать. Не боись, малец, теперь вместе будем. Берегись! Эх, не успел я князю слова царевны Анны передать. Деда,
А он не умрет? Ничего, Олегша. И не таких выхаживал. Тяжко ему, стонет. Сейчас приложу ему отвар чудесный. Ему и легче станет. Ну вот, теперь ждать надо. А чего ждать? Пока хворь он свою переборет. Я ему только помочь могу. А одолеть ее он сам должен. Владимир сейчас у черты стоит. Ему выбирать нужно. А что выбирать, деда? Во тьме оставаться, аль к свету идти. А ты почитай свою книгу. А я пока другое снадобье приготовлю. Тьма приходит и уходит. О, а жив ли князюшка? Таки злодей. Ах ты так! Крепкий еще. Ну, держи. Пчелки! Что, слаб? Ночь мое время! Олегша! Разевай родок на чужой медок. Вот тяна. Печенеги, прячься, Олегша. Родушка, помоги, защити князя и дитя, и землю нашу. Это тебе за Ярополка! Это за Олега! А вот это за подлый обман! Вот тебе огонь перунов! Куря! Честно биться боишься? Какой же ты воин! Ночью ко мне пришел, как вор! Чего же ты ждешь? Вот он я, перед тобой! Один, без дружины! Олегша! Отец! Кияр! Князь, меч держи! Ура!
Деда, ты видел? Все возвращается, Олегша. Да и нам пора домой. Тьма проходит, и истинный свет уже светит. Кто любит брата своего, тот пребывает во свете. А кто ненавидит брата своего, тот находится во тьме. И мы имеем от него заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего. В любви нет страха. Пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем, и Бог есть любовь. Это печенегов в лесу было, как грибов, слышь, дядь? Рожь-то страшная, мать, один вылезает, но недалеко. Я им... А он здоровый, батя. Ну, я им башки-то и отверну. Сила есть, ума не надо. А сотник варяжский в Киеве всех замутил. Да, говорит, что Владимир на болотах сгинул. И воевода с ним пропал. Вот. Как это сгинул? Врет рыжий. Да вот он я. Деда, князь пропал. О. Как это пропал? Рано меня похоронили. Меня еще невеста ждет. Может, знает лес высоту небес, может, ведает река силу в облаках, или просто вновь родилась любовь, и откуда, как весна, к нам пришла она.
для меня. Холод и зной, и стремление, и покой, как снежинки и цветы. Это я, это ты. Может, знать. Тайны у небес, может, ведает река, сколько слез в облаках. Как говоришь, тронула ее желейка? Ага, понравилось. Легкую вам дорогу и удачу. Подмогу.